заценим. Супер событие. Клип вышел еще один. Мега событие, Ну, мирового как масштаба. считают, клип, В не чартах клип, везде, блядь. Везде в чартах вот это вот все. Во всех кальянках это уже играет. Понял, как они сами заявили, но мне, кстати, вот потом еще смотрел, я там реакции кое-какие попадались, я глянул. Мне на самом деле потом понравился парт Мелшера. Я как-то сразу его не очень оценил. А потом послушал, как-то он действительно круто тоже спел. Это он про что-то другое? Потому или... что, учитывая то, что ему вообще не, ну, как бы он не очень любит, его больше, он как бы говорил, что вроде бы ему даже больше нравится рок, а это все-таки рэп. Но чисто рэп. Хорошо. Реальное Классно, дерьмо. голос здесь Так он в курсе, он типа, он знает? Подожди, может быть... А! 29 минут! Джонни бегут, ты чё? Что там за великая аналитика? Джонни, вот здесь он закончил на 8 минуте. Что тут происходит дальше? А, он пошел еще и Диса оценивать. Угу, ладно, окей. Ладно, я понял. Угу. Пока Кен блюет, он настоящий растафараш. Глаза по дыму, хата в дыму, я в нем тону. Люди зовут, плюс за губой. Ему хватит, пожалуй, нахер айка сыкло. Понятно, Джонни! Кури не кашляй, кури не кашляй, кури не кашляй, парень, кури не кашляй. Ну, может, что-то он скажет. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Влюбился, сразу влюбился. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу. Без реки меха тебе делать. Бля, какой я охуенный, это пиздец. В поисках смеха куда-то поехал. Ладно, может, я домотаю до мнения какого-то все-таки. Сейчас вот. О! Ну, там надо на паузу, наверное, поставить, когда говорю. Я ничего не понял, я не разобрал. Молодость вспоминает, да. Блин, честно говоря, странная херня. Я думал, что будет, короче, хитовая реально. А это такое, ну как бы... Короче, не знаю. Ну, нормально, вот брат Артура нормально поет. А все остальные хуесосы. Я не могу понять просто даже... Что-то ни хера, то ли башка не соображает сегодня. Может, она мне всегда не соображает. Не почебарил просто сегодня. Тут песня о вреде курения. Пятерка ж курить не бросил. Игорь бросил. Слушайте, если это студийный монитор, то тут не доебешься. Бросил курить Пятерка. Я не курю, блядь! Курил вроде бы до последнего. Еще видел, он вроде бы выйд. Пока курить. Ну не факт. Короче, что песня о вреде курения или... А вот это надо задуматься. Или типа наоборот кури. Вот надо подумать. Тут надо... Или какая-то фигня типа. Ага. Типа иронизировать над этим. Кури не кашляй. Парень. Да. 12 часов назад почти 30 тысяч просмотров.
ГТВ. Нет, там просто счетчик сломался из-за того, что слишком много было. Бля, подождите, сейчас я подливну. Я, по-моему, сейчас подливну. Кирилл, что с твоим голосом? Курил, я реально поздоровался. Курил, На жестком режиме, как живой, не пойму. Позавтракал дымом, после импер данул. Не, давайте, ну, справедливости ради. Вот вы делаете вид, что вам не нравится, да? Но, бля, а где? Да похуй. Типа, ну посмотрите, хоть один дизлайк есть? Вот и все, нахуй. Вот и все. 0 дизлайков, 0. набираю, выдыхаю, исчезаю в облаке, словно я Бэтмен после драки. Я выхожу из тумана, уволь, да нет, не пьяный. Десятый аквел под кольца, на кольца древяный. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Сейчас курим танш, авербаками, но был всякое. Колесики все по карману, трупать, заставить их съесть как бананы. Пакет смолил, часто он знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз, а это блуберри, винтер, покала. В смысле, какой код элемента? Я могу обновить страничку, как бы, со склейкой. Это отсылка, пятка, пятерка. Ой, бля, ёб твою мать! Выпускаешь медузу, но не могу. Да, не, ну мнение, конечно, жесткое. Давайте, ну... О, все. Ссылка в описании. Ссылка в описании, да. Да блин, Что? так бы, как бы, Как бы в так. своем стиле нормально вроде звучит. Все хорошо. Вроде вы прочитали. Но, честно говоря, даже мне что-то на сей раз без обид, но как-то пятерка и Мелшер меньше понравились. От Тура Джек Луни и брат Тура, тоже Игорь, как-то получше зачитали. Почетче спели, хоть как бы. Как бы два как раз самые эти центровых героя как бы должны были спеть. Так они мы центровые герои, это их трек. Это трек Атуры. Это трек Атуры. Ладно, фигня. Но мне просто что-то больше зашло. Вот Джек Луни, Атура. Есть у меня предположение, почему. Голосом, конечно. Ну, у Джек Луни ништяк голос здесь, да. Мелшер что-то с Кириллом, ну как-то не знаю я. Ладно, Джонни Бегут будет, ну, будет исправлено. Курево, не курево, это ладно, до жопы. Все равно все курят. Ну, как бы, каждый, глядя друг на друга, кстати, старается парить вот эту вот хрень. Какой-то банан, дыня, там, клубника. Просто потому что надо там перед друзьями там показать, что я тоже. Вот эти, да, С вот этой эти штуковиной ашки, блядь, да. Я ей дышу. Блин, ну как бы не знаю. Не, ну лайк-то все равно есть. И до сих пор 0 дизлайков. Перепутал кнопки. Ну все, видимо, там дальше уже, да, конкурс дисов пошел. А, не, гля, ёпта, чудо. Ну сейчас там комментарии. Спасибо Кашелю, что пожертвовал своей карьерой. Да. Сначала даже как на самом деле там Да. Можно наклеить? Не, ну, конечно, на мой самый топовый момент. Где? Я думал, он уже фейспалм словил. дисклеймер, а ну-ка. Сейчас он оценит дисклеймер. А, не, ладно. Что с твоим голосом? Курил, я реально поздоровался. Курил. Вот, по-моему, даже началось там не с этого. Ну да, там подмена Это была. уже Подмена вот жесткая. Часть. Я помню, что это было уже ближе. Не то, что к середине. Бля, может Соню попросить затащить стрим? Ну, это не начало было, да. Там так что, ну, тут такая версия. Да, она ж и короче. Ну да. А ну-ка. На жестком режиме, как живой, не пойму. Позавтракал дымом, после импер данул. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй.
Я достримлю, я додержусь достримлю. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й акойло под кольца, на кольца дрепятый. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке,